Александр Старкевич Пушкин, «У лукоморья дуб зеленый» из поэмы Руслана Людмила. «У лукоморья дуб зеленый, золотая тень над дубетом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там есть и дом, ледяные полы, там озаря прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом меняет кожного царя. Там в облаках перед народом, через река, через моря, как умеет богатыря. В темнице там царевна служит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мёд я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый свои мне сказки говорил.